تسويق الطاقة، من المهم جدا أن نستمر بهذا التنسيق بشكل ثنائي أو ضمن مظلة أوبك بلس، وهذا التنسيق يجب أن يستند إلى آلية العرض والطلب والأسعار مع الحفاظ على مصالح المنتجين والمستهلكين والمستثمرين. لدينا بحث في هذا الأمر، بالتأكيد سوف نتطرق له في الاجتماع، وغدا أيضا سوف تكون فرصة مناسبة أن نلتقي هذه الشركات ونبين رؤيتنا للنهوض بواقع الطاقة الذي يحظى باهتمام كبير من قبل الحكومة العراقية. أيضا زيارتنا جاءت ونحن نتبنى مشروع كبير في المنطقة، مشروع طريق التنمية، وهو واحد من أهم الممرات الاقتصادية التي سوف توفر خيارات سهلة ومرنة للتجارة بين آسيا وأوروبا، والتكامل مع الممرات الأخرى خصوصا شمال الجنوب بالتأكيد سوف يعزز من الفرص لكل البلدان ويحقق المنفعة المتبادلة لدول المنطقة والعالم. خانة الرئيس، زيارتنا جاءت في وقت حساس حيث تشهد المنطقة تطورات خطيرة على الساحة الفلسطينية، وهذه نتيجة طبيعية بسبب إمعان الاحتلال الإسرائيلي بارتكاب الجرائم والانتهاكات المستمرة طيلة سنوات وسط صمت دولي وعجز عن تنفيذ الالتزامات والقرارات ما يسمى بالشرعية الدولية. نحن أمام انتفاضة للشعب الفلسطيني لنيل حقوقه ولوقف هذه الانتهاكات. هناك تصعيد واضح خلال هذه الأيام، وتصعيد خطير يستهدف المدنيين الأبرياء بقصف عشوائي مدمر ممنهج وبكلام واضح وصريح بتدمير غزة وجعلها خربة. اليوم المسؤولية مسؤولية الجميع، نحن كدول عربية وإسلامية وبالتأكيد مع دولة روسيا، الدولة العضو الداعم في مجلس الأمن، سوف تكون هناك مسؤولية أخلاقية تقع على الدول العظمى في وقف هذه الانتهاكات وهذا الحصار الذي يراد له تدمير قطاع غزة. بالتأكيد اليوم العراق وفي سياسته ونظامه السياسي مع الاستقرار في كل مكان بما فيها الأزمة مع أوكرانيا، نحن بلد عانى من الحروب والحصار ولاقى الويلات من هذه الأحداث، لذلك موقفنا الدائم والثابت هو في دعم وتبني منهج الحوار وإيجاد الحلول السلمية لإيقاف هذه النزاعات التي تركت آثار سلبية كبيرة على المستوى الإنساني وحتى على المستوى الاقتصادي مؤخرا. بالتأكيد هذه الزيارة وما يتخللها من باحثات سوف تساهم في إنضاج هذه الأفكار وصولا إلى مواقف متفق عليها حتى نساهم في تعزيز علاقتنا الثنائية، وبنفس الوقت يكون إن إسهام في تخفيف معاناة المنطقة وتحقيق الأمن والاستقرار في الشرق الأوسط والعالم أجمع. شكرا.
بالتأكيد سوف نتطرق له في الاجتماع غدا أيضا سوف تكون فرصة مناسبة أن نلتقي هذه الشركات ونبين رؤيتنا للنهوض بواقع الطاقة الذي يحظى باهتمام كبير من قبل الحكومة العراقية. أيضا زيارتنا جاءت ونحن نتبنى مشروع كبير في المنطقة، مشروع طريق التنمية، هو واحد من أهم الممرات الاقتصادية التي سوف توفر خيارات سهلة ومرنة للتجارة بين آسيا وأوروبا والتكامل مع الممرات الأخرى خصوصا شمال جنوب. بالتأكيد سوف يعزز من الفرص لكل البلدان ويحقق المنفعة المتبادلة لدول المنطقة والعالم. فخامة الرئيس، زيارتنا جاءت في وقت حساس حيث تشهد المنطقة تطورات خطيرة على الساحة الفلسطينية، وهذه نتيجة طبيعية بسبب إمعان الاحتلال الإسرائيلي بارتكاب الجرائم والانتهاكات المستمرة طيلة سنوات وسط صمت دولي وعجز عن تنفيذ الالتزامات والقرارات ما يسمى بالشرعية الدولية. نحن أمام انتفاضة للشعب الفلسطيني لنيل حقوقه ولوقف هذه الانتهاكات. هناك تصعيد واضح خلال هذه الأيام، وتصعيد خطير يستهدف المدنيين الأبرياء بقصف عشوائي مدمر ممنهج وبكلام واضح وصريح بتدمير غزة وجعلها خربة. اليوم المسؤولية مسؤولية الجميع، نحن كدول عربية وإسلامية وبالتأكيد مع دولة روسيا الدولة العضو الدائم في مجلس الأمن، سوف تكون هناك مسؤولية أخلاقية تقع على الدول العظمى في وقف هذه الانتهاكات وهذا الحصار الذي يراد له تدمير قطاع غزة. بالتأكيد اليوم العراق وفي سياسته ونظامه السياسي مع الاستقرار في كل مكان بما فيها الأزمة مع أوكرانيا، نحن بلد عانى من الحروب والحصار ولاقى الويلات من هذه الأحداث، لذلك موقفنا الدائم والثابت هو في دعم وتبني منهج الحوار وإيجاد الحلول السلمية لإيقاف هذه النزاعات التي تركت آثار سلبية كبيرة على المستوى الإنساني وحتى على المستوى الاقتصادي مؤخرا. بالتأكيد هذه الزيارة وما يتخللها من باحثات سوف تساهم في إنضاج هذه الأفكار وصولا إلى مواقف متفق عليها حتى نساهم في تعزيز علاقتنا الثنائية، وبنفس الوقت يكون إن إسهام في تخفيف معاناة المنطقة وتحقيق الأمن والاستقرار في الشرق الأوسط والعالم. شكرا. جاءت وهذا التنسيق يجب أن يستند إلى
آلية العرض والطلب والأسعار مع الحفاظ على مصالح المنتجين والمستهلكين والمستثمرين. لدينا بحث في هذا الأمر، بالتأكيد سوف نتطرق له في الاجتماع، وغدا أيضا سوف تكون فرصة مناسبة أن نلتقي هذه الشركات ونبين رؤيتنا للنهوض بواقع الطاقة الذي يحظى باهتمام كبير من قبل الحكومة العراقية. أيضا زيارتنا جاءت ونحن نتبنى مشروع كبير في المنطقة، مشروع طريق التنمية، وهو واحد من أهم الممرات الاقتصادية التي سوف توفر خيارات سهلة ومرنة للتجارة بين آسيا وأوروبا، والتكامل مع الممرات الأخرى خصوصا شمال جنوب بالتأكيد سوف يعزز من الفرص لكل البلدان ويحقق المنفعة المتبادلة لدول المنطقة والعالم. خانة الرئيس، زيارتنا جاءت في وقت حساس حيث تشهد المنطقة تطورات خطيرة على الساحة الفلسطينية، وهذه نتيجة طبيعية بسبب إمعان الاحتلال الإسرائيلي بارتكاب الجرائم والانتهاكات المستمرة طيلة سنوات وسط صمت دولي وعجز عن تنفيذ الالتزامات والقرارات ما يسمى بالشرعية الدولية. نحن أمام انتفاضة للشعب الفلسطيني لنيل حقوقه ولوقف هذه الانتهاكات. هناك تصعيد واضح خلال هذه الأيام، وتصعيد خطير يستهدف المدنيين الأبرياء بقصف عشوائي مدمر ممنهج وبكلام واضح وصريح بتدمير غزة وجعلها خربة. اليوم المسؤولية مسؤولية الجميع، نحن كدول عربية وإسلامية وبالتأكيد مع دولة روسيا، الدولة العضو الدائم في مجلس الأمن، سوف تكون هناك مسؤولية أخلاقية تقع على الدول العظمى في وقف هذه الانتهاكات وهذا الحصار الذي يراد له تدمير قطاع غزة. بالتأكيد اليوم العراق وفي سياسته ونظامه السياسي مع الاستقرار في كل مكان بما فيها الأزمة مع أوكرانيا، نحن بلد عانى من الحروب والحصار ولاقى الويلات من هذه الأحداث، لذلك موقفنا الدائم والثابت هو في دعم وتبني منهج الحوار وإيجاد الحلول السلمية لإيقاف هذه النزاعات التي تركت آثار سلبية كبيرة على المستوى الإنساني وحتى على المستوى الاقتصادي مؤخرا. بالتأكيد هذه الزيارة وما يتخللها من مباحثات سوف تساهم في إنضاج هذه الأفكار وصولا إلى مواقف متفق عليها حتى نساهم في تعزيز علاقتنا الثنائية، وبنفس الوقت يكون إن إسهام في تخفيف معاناة المنطقة وتحقيق الأمن والاستقرار في الشرق الأوسط والعالم. شكرا. شكرا. وهذا التنسيق يجب أن يستند إلى آلية العرض والطلب والأسعار مع الحفاظ على مصالح المنتجين والمستهلكين والمستثمرين. لدينا بحث في هذا الأمر،
بالتأكيد سوف نتطرق له في الاجتماع، وغدا أيضا سوف تكون فرصة مناسبة أن نلتقي هذه الشركات ونبين رؤيتنا للنهوض بواقع الطاقة الذي يحظى باهتمام كبير من قبل الحكومة العراقية. أيضا زيارتنا جاءت ونحن نتبنى مشروع كبير في المنطقة، مشروع طريق التنمية، هو واحد من أهم الممرات الاقتصادية التي سوف توفر خيارات سهلة ومرنة للتجارة بين آسيا وأوروبا، والتكامل مع الممرات الأخرى خصوصا شمال جنوب بالتأكيد سوف يعزز من الفرص لكل البلدان ويحقق المنفعة المتبادلة لدول المنطقة والعالم. فخامة الرئيس، زيارتنا جاءت في وقت حساس حيث تشهد المنطقة تطورات خطيرة على الساحة الفلسطينية، وهذه نتيجة طبيعية بسبب إمعان الاحتلال الإسرائيلي بارتكاب الجرائم والانتهاكات المستمرة طيلة سنوات وسط صمت دولي وعجز عن تنفيذ الالتزامات والقرارات ما يسمى بالشرعية الدولية. نحن أمام انتفاضة للشعب الفلسطيني لنيل حقوقه ولوقف هذه الانتهاكات. هناك تصعيد واضح خلال هذه الأيام، وتصعيد خطير يستهدف المدنيين الأبرياء بقصف عشوائي مدمر ممنهج وبكلام واضح وصريح بتدمير غزة وجعلها خربة. اليوم المسؤولية مسؤولية الجميع، نحن كدول عربية وإسلامية وبالتأكيد مع دولة روسيا الدولة العضو الدائم في مجلس الأمن، سوف تكون هناك مسؤولية أخلاقية تقع على الدول العظمى في وقف هذه الانتهاكات وهذا الحصار الذي يراد له تدمير قطاع غزة. بالتأكيد اليوم العراق وفي سياسته ونظامه السياسي مع الاستقرار في كل مكان بما فيها الأزمة مع أوكرانيا، نحن بلد عانى من الحروب والحصار ولاقى الويلات من هذه الأحداث، لذلك موقفنا الدائم والثابت هو في دعم وتبني منهج الحوار وإيجاد الحلول السلمية لإيقاف هذه النزاعات التي تركت آثار سلبية كبيرة على المستوى الإنساني وحتى على المستوى الاقتصادي مؤخرا. بالتأكيد هذه الزيارة وما يتخللها من مباحثات سوف تساهم في إنضاج هذه الأفكار وصولا إلى مواقف متفق عليها حتى نساهم في تعزيز علاقتنا الثنائية، وبنفس الوقت يكون إن إسهام في تخفيف معاناة المنطقة وتحقيق الأمن والاستقرار في الشرق الأوسط والعالم. شكرا. وهذا التنسيق يجب أن يستند إلى آلية العرض والطلب والأسعار مع الحفاظ على مصالح المنتجين والمستهلكين والمستثمرين. لدينا بحث في هذا الأمر، بالتأكيد سوف نتطرق له في الاجتماع، وغدا أيضا سوف تكون فرصة مناسبة أن نلتقي هذه الشركات ونبين رؤيتنا للنهوض بواقع الطاقة الذي يحظى باهتمام كبير من قبل الحكومة العراقية. أيضا زيارتنا جاءت
ونحن نتبنى مشروع كبير في المنطقة، مشروع طريق التنمية، وهو واحد من أهم الممرات الاقتصادية التي سوف توفر خيارات سهلة ومرنة للتجارة بين آسيا وأوروبا، والتكامل مع الممرات الأخرى خصوصا شمال جنوب بالتأكيد سوف يعزز من الفرص لكل البلدان ويحقق المنفعة المتبادلة لدول المنطقة والعالم. فخامة الرئيس، زيارتنا جاءت في وقت حساس حيث تشهد المنطقة تطورات خطيرة على الساحة الفلسطينية، وهذه نتيجة طبيعية بسبب إمعان الاحتلال الإسرائيلي بارتكاب الجرائم والانتهاكات المستمرة طيلة سنوات وسط صمت دولي وعجز عن تنفيذ الالتزامات والقرارات ما يسمى بالشرعية الدولية. نحن أمام انتفاضة للشعب الفلسطيني لنيل حقوقه ولوقف هذه الانتهاكات. هناك تصعيد واضح خلال هذه الأيام، وتصعيد خطير يستهدف المدنيين الأبرياء بقصف عشوائي مدمر ممنهج وبكلام واضح وصريح بتدمير غزة وجعلها خربة. اليوم المسؤولية مسؤولية الجميع، نحن كدول عربية وإسلامية وبالتأكيد مع دولة روسيا الدولة العضو الدائم في مجلس الأمن، سوف تكون هناك مسؤولية أخلاقية تقع على الدول العظمى في وقف هذه الانتهاكات وهذا الحصار الذي يراد له تدمير قطاع غزة. بالتأكيد اليوم العراق وفي سياسته ونظامه السياسي مع الاستقرار في كل مكان بما فيها الأزمة مع أوكرانيا، نحن بلد عانى من الحروب والحصار ولاقى الويلات من هذه الأحداث، لذلك موقفنا الدائم والثابت هو في دعم وتبني منهج الحوار وإيجاد الحلول السلمية لإيقاف هذه النزاعات التي تركت آثار سلبية كبيرة على المستوى الإنساني وحتى على المستوى الاقتصادي مؤخرا. بالتأكيد هذه الزيارة وما يتخللها من باحثات سوف تساهم في إنضاج هذه الأفكار وصولا إلى مواقف متفق عليها حتى نساهم في تعزيز علاقتنا الثنائية، وبنفس الوقت يكون إن إسهام في تخفيف معاناة المنطقة وتحقيق الأمن والاستقرار في الشرق الأوسط والعالم. شكرا. شمال جنوب بالتأكيد سوف يعزز من الفرص لكل البلدان ويحقق المنفعة المتبادلة لدول المنطقة والعالم. فخامة الرئيس، زيارتنا جاءت في وقت حساس حيث تشهد المنطقة تطورات خطيرة على الساحة الفلسطينية، وهذه نتيجة طبيعية بسبب إمعان الاحتلال الإسرائيلي بارتكاب الجرائم والانتهاكات المستمرة طيلة سنوات وسط صمت دولي وعجز
عن تنفيذ الالتزامات والقرارات ما يسمى بالشرعية الدولية. نحن أمام انتفاضة للشعب الفلسطيني لنيل حقوقه ولوقف هذه الانتهاكات. هناك تصعيد واضح خلال هذه الأيام، وتصعيد خطير يستهدف المدنيين الأبرياء بقصف عشوائي مدمر ممنهج وبكلام واضح وصريح بتدمير غزة وجعلها خربة. اليوم المسؤولية مسؤولية الجميع، نحن كدول عربية وإسلامية وبالتأكيد مع دولة روسيا الدولة العضو الدائم في مجلس الأمن، سوف تكون هناك مسؤولية أخلاقية تقع على الدول العظمى في وقف هذه الانتهاكات وهذا الحصار الذي يراد له تدمير قطاع غزة. بالتأكيد اليوم العراق وفي سياسته ونظامه السياسي مع الاستقرار في كل مكان بما فيها الأزمة مع أوكرانيا، نحن بلد عانى من الحروب والحصار ولاقى الويلات من هذه الأحداث، لذلك موقفنا الدائم والثابت هو في دعم وتبني منهج الحوار وإيجاد الحلول السلمية لإيقاف هذه النزاعات التي تركت آثار سلبية كبيرة على المستوى الإنساني وحتى على المستوى الاقتصادي مؤخرا. بالتأكيد هذه الزيارة وما يتخللها من باحثات سوف تساهم في إنضاج هذه الأفكار وصولا إلى مواقف متفق عليها حتى نساهم في تعزيز علاقتنا الثنائية، وبنفس الوقت يكون إن إسهام في تخفيف معاناة المنطقة وتحقيق الأمن والاستقرار في الشرق الأوسط والعالم أجمع. شكرا. ظلت أوبك من المهم جدا ان نستمر بهذا التنسيق بشكل ثنائي او ضمن مظله اوبك بلس، وهذا التنسيق يجب ان يستند الى اليه العرض والطلب والاسعار مع الحفاظ على مصالح المنتجين والمستهلكين والمستثمرين. لدينا بحث في هذا الأمر، بالتأكيد سوف نتطرق له في الاجتماع، وغدا أيضا سوف تكون فرصة مناسبة نلتقي هذه الشركات ونبين رؤيتنا للنهوض بواقع الطاقة الذي يحظى باهتمام كبير من قبل الحكومة العراقية. أيضا زيارتنا جاءت ونحن نتبنى مشروع كبير في المنطقة، مشروع طريق التنمية، وهو واحد من أهم الممرات الاقتصادية التي سوف توفر خيارات سهلة ومرنة للتجارة بين آسيا وأوروبا، وتكامل مع الممرات الأخرى خصوصا شمال جنوب. بالتأكيد سوف يعزز من الفرص لكل البلدان ويحقق المنفعة المتبادلة لدول المنطقة والعالم. فخامة الرئيس، زيارتنا جاءت في وقت حساس حيث تشهد المنطقة تطورات خطيرة على الساحة الفلسطينية، وهذه نتيجة طبيعية بسبب إمعان الاحتلال الإسرائيلي بارتكاب الجرائم والانتهاكات.
الانتهاكات المستمرة طيلة سنوات وسط صمت دولي وعجز عن تنفيذ الالتزامات والقرارات ما يسمى بالشرعية الدولية. نحن أمام انتفاضة للشعب الفلسطيني لنيل حقوقه ولوقف هذه الانتهاكات. هناك تصعيد واضح خلال هذه الأيام، وتصعيد خطير يستهدف المدنيين الأبرياء بقصف عشوائي مدمر ممنهج وبكلام واضح وصريح بتدمير غزة وجعلها خربة. اليوم المسؤولية مسؤولية الجميع، نحن كدول عربية وإسلامية وبالتأكيد مع دولة روسيا الدولة العضو الدائم في مجلس الأمن، سوف تكون هناك مسؤولية أخلاقية تقع على الدول العظمى في وقف هذه الانتهاكات وهذا الحصار الذي يراد له تدمير قطاع غزة. بالتأكيد اليوم العراق وفي سياسته ونظامه السياسي مع الاستقرار في كل مكان بما فيها الأزمة مع أوكرانيا، نحن بلد عانى من الحروب والحصار ولاقى الويلات من هذه الأحداث، لذلك موقفنا الدائم والثابت هو في دعم وتبني منهج الحوار وإيجاد الحلول السلمية لإيقاف هذه النزاعات التي تركت آثار سلبية كبيرة على المستوى الإنساني وحتى على المستوى الاقتصادي مؤخرا. بالتأكيد هذه الزيارة وما يتخللها من باحثات سوف تساهم في إنضاج هذه الأفكار وصولا إلى مواقف متفق عليها حتى نساهم في تعزيز علاقتنا الثنائية، وبنفس الوقت يكون إن إسهام في تخفيف تحقيق الأمن والاستقرار في الشرق الأوسط والعالم. شكرا. يستند إلى آلية العرض والطلب والأسعار مع الحفاظ على مصالح المنتجين والمستهلكين والمستثمرين. لدينا بحث في هذا الأمر، بالتأكيد سوف نتطرق له في الاجتماع، وغدا أيضا سوف تكون فرصة مناسبة نلتقي هذه الشركات ونبين رؤيتنا للنهوض بواقع الطاقة الذي يحظى باهتمام كبير من قبل الحكومة العراقية. أيضا زيارتنا جاءت ونحن نتبنى مشروع كبير في المنطقة، مشروع طريق التنمية، هو واحد من أهم الممرات الاقتصادية التي سوف توفر خيارات سهلة ومرنة للتجارة بين آسيا وأوروبا والتكامل مع الممرات الأخرى خصوصا شمال جنوب. بالتأكيد سوف يعزز من الفرص لكل البلدان ويحقق المنفعة المتبادلة لدول المنطقة والعالم. فخامة الرئيس، زيارتنا جاءت في وقت حساس حيث تشهد المنطقة تطورات خطيرة على الساحة الفلسطينية، وهذه نتيجة طبيعية بسبب إمعان الاحتلال الإسرائيلي بارتكاب الجرائم والانتهاكات المستمرة طيلة سنوات وسط صمت دولي وعجز
عن تنفيذ الالتزامات والقرارات ما يسمى بالشرعية الدولية. نحن أمام انتفاضة للشعب الفلسطيني لنيل حقوقه ولوقف هذه الانتهاكات. هناك تصعيد واضح خلال هذه الأيام، وتصعيد خطير يستهدف المدنيين الأبرياء بقصف عشوائي مدمر ممنهج وبكلام واضح وصريح بتدمير غزة وجعلها خربة. اليوم المسؤولية مسؤولية الجميع، نحن كدول عربية وإسلامية وبالتأكيد مع دولة روسيا الدولة العضو الدائم في مجلس الأمن، سوف تكون هناك مسؤولية أخلاقية تقع على الدول العظمى في وقف هذه الانتهاكات وهذا الحصار الذي يراد له تدمير قطاع غزة. بالتأكيد اليوم العراق وفي سياسته ونظامه السياسي مع الاستقرار في كل مكان بما فيها الأزمة مع أوكرانيا، نحن بلد عانى من الحروب والحصار ولاقى الويلات من هذه الأحداث، لذلك موقفنا الدائم والثابت هو في دعم وتبني منهج الحوار وإيجاد الحلول السلمية لإيقاف هذه النزاعات التي تركت آثار سلبية كبيرة على المستوى الإنساني وحتى على المستوى الاقتصادي مؤخرا. بالتأكيد هذه الزيارة وما يتخللها من باحثات سوف تساهم في إنضاج هذه الأفكار وصولا إلى مواقف متفق عليها حتى نساهم في تعزيز علاقتنا الثنائية، وبنفس الوقت يكون إن إسهام في تخفيف معاناة المنطقة وتحقيق الأمن والاستقرار في الشرق الأوسط والعالم. شكرا. من المهم جدا ان نستمر بهذا التنسيق بشكل ثنائي او ضمن مظله اوبك بلس، وهذا التنسيق يجب ان يستند الى اليه العرض والطلب والاسعار مع الحفاظ على مصالح المنتجين والمستهلكين والمستثمرين. لدينا بحث في هذا الأمر، بالتأكيد سوف نتطرق له في الاجتماع، وغدا أيضا سوف تكون فرصة مناسبة أن نلتقي هذه الشركات ونبين رؤيتنا للنهوض بواقع الطاقة الذي يحظى باهتمام كبير من قبل الحكومة العراقية. أيضا زيارتنا جاءت ونحن نتبنى مشروع كبير في المنطقة، مشروع طريق التنمية، هو واحد من أهم الممرات
الاقتصادية التي سوف توفر خيارات سهلة ومرنة للتجارة بين آسيا وأوروبا، والتكامل مع الممرات الأخرى خصوصا شمال جنوب بالتأكيد سوف يعزز من الفرص لكل البلدان ويحقق المنفعة المتبادلة لدول المنطقة والعالم. فخامة الرئيس، زيارتنا جاءت في وقت حساس حيث تشهد المنطقة تطورات خطيرة على الساحة الفلسطينية، وهذه نتيجة طبيعية بسبب إمعان الاحتلال الإسرائيلي بارتكاب الجرائم والانتهاكات المستمرة طيلة سنوات وسط صمت دولي وعجز عن تنفيذ الالتزامات والقرارات ما يسمى بالشرعية الدولية. نحن أمام انتفاضة للشعب الفلسطيني لنيل حقوقه ولوقف هذه الانتهاكات. هناك تصعيد واضح خلال هذه الأيام، وتصعيد خطير يستهدف المدنيين الأبرياء بقصف عشوائي مدمر ممنهج وبكلام واضح وصريح بتدمير غزة وجعلها خربة. اليوم المسؤولية مسؤولية الجميع، نحن كدول عربية وإسلامية وبالتأكيد مع دولة روسيا الدولة العضو الداعم في مجلس الأمن، سوف تكون هناك مسؤولية أخلاقية تقع على الدول العظمى في وقف هذه الانتهاكات وهذا الحصار الذي يراد له تدمير قطاع غزة. بالتأكيد اليوم العراق دعم وتبني منهج الحوار وإيجاد الحلول السلمية لإيقاف هذه النزاعات التي تركت آثار سلبية كبيرة على المستوى الإنساني وحتى على المستوى الاقتصادي مؤخرا. بالتأكيد هذه الزيارة وما يتخللها من مباحثات سوف تساهم في إنضاج هذه الأفكار وصولا إلى مواقف متفق عليها حتى نساهم في تعزيز علاقتنا الثنائية، وبنفس الوقت يكون إن إسهام في تخفيف معاناة المنطقة وتحقيق الأمن والاستقرار في الشرق الأوسط والعالم. شكرا. الممرات الاقتصادية التي سوف توفر خيارات سهلة ومرنة للتجارة بين آسيا وأوروبا، والتكامل مع الممرات الأخرى خصوصا شمال جنوب بالتأكيد سوف يعزز من الفرص لكل البلدان ويحقق المنفعة المتبادلة لدول المنطقة والعالم.
خانة الرئيس زيارتنا جاءت في وقت حساس حيث تشهد المنطقة تطورات خطيرة على الساحة الفلسطينية، وهذه نتيجة طبيعية بسبب إمعان الاحتلال الإسرائيلي بارتكاب الجرائم والانتهاكات المستمرة طيلة سنوات وسط صمت دولي وعجز عن تنفيذ الالتزامات والقرارات ما يسمى بالشرعية الدولية. نحن أمام انتفاضة للشعب الفلسطيني لنيل حقوقه ولوقف هذه الانتهاكات. هناك تصعيد واضح خلال هذه الأيام، تصعيد خطير يستهدف المدنيين الأبرياء بقصف عشوائي مدمر ممنهج وبكلام واضح وصريح بتدمير غزة وجعلها خربة. اليوم المسؤولية مسؤولية الجميع، نحن كدول عربية وإسلامية وبالتأكيد مع دولة روسيا الدولة العضو الدائم في مجلس الأمن، سوف تكون هناك مسؤولية أخلاقية تقع على الدول العظمى في وقف هذه الانتهاكات وهذا الحصار الذي يراد له تدمير قطاع غزة. بالتأكيد اليوم العراق وفي سياسته ونظامه السياسي مع الاستقرار في كل مكان بما فيها الأزمة مع أوكرانيا، نحن بلد عانى من الحروب والحصار ولاقى الويلات من هذه الأحداث، لذلك موقفنا الدائم والثابت هو في دعم وتبني منهج الحوار وإيجاد الحلول السلمية لإيقاف هذه النزاعات التي تركت آثار سلبية كبيرة على المستوى الإنساني وحتى على المستوى الاقتصادي مؤخرا. بالتأكيد هذه الزيارة وما يتخللها من باحثات سوف تساهم في إنضاج هذه الأفكار وصولا إلى مواقف متفق عليها حتى نساهم في تعزيز علاقتنا الثنائية، وبنفس الوقت يكون إن إسهام في تخفيف معاناة المنطقة وتحقيق الأمن والاستقرار في الشرق الأوسط والعالم. شكرا. Уважаемый господин премьер-министр, уважаемые коллеги, друзья, добро пожаловать в Россию, в Москву. Уважаемый господин премьер-министр, мы очень рады вас видеть. Отношения наши, между нашими странами развиваются весьма успешно. В следующем году будем отмечать 80-летие установления дипломатических отношений. В прежние десятилетия наша страна очень многое сделала для строительства отношения с Ираком, причем в самых разных областях, прежде всего, конечно, в экономике. Сегодня работает межправкомиссия. Объем товарооборота в прошлом году увеличился на 43%, но, к сожалению, в этом году он снизился. Есть о чем поговорить, в этом смысле, конечно, ваш визит является весьма своевременным. Разумеется, основное направление нашего взаимодействия – это энергетика. Наши крупнейшие компании – работают в вашей стране и весьма успешно. Общий объем инвестиций наших компаний составил примерно 19 миллиардов долларов. Есть перспективы дальнейшего развития нашего
взаимодействие. Оно является весьма эффективным в этой сфере. Мы координируем работу и в рамках ОПЕК плюс и делаем это весьма успешно с целью стабилизации ситуации на мировых рынках. В целом нам это удается. И надеюсь, так и будем работать с вами дальше. Перед нами много задач в двухстороннем плане. Все они будут в центре нашего внимания. Ну а завтра мы примем совместное участие в пленарном заседании Российской энергетической недели. Это хорошее, такое солидное международное мероприятие, событие в сфере мировой энергетики, где специалисты, эксперты могут собраться вместе, поговорить о дне сегодняшнем, поговорить о перспективах на ближайшую и более отдаленную перспективу. Конечно, ваш визит проходит в Россию на фоне кризисов, и украинский кризис продолжается. Но, к сожалению, мы видим резкое обострение ситуации на Ближнем Востоке. Я думаю, что многие согласятся со мной в том, что это яркий пример провала на политике Соединенных Штатов на Ближнем Востоке, которые пытались монополизировать урегулирование, но, к сожалению, не были озабочены поиском компромиссов, приемлемых для обеих сторон. А наоборот, выдвигая свои собственные представления о том, как это должно быть сделано, оказывали давление на обе стороны, именно на обе, то на одну, то на другую, но каждый раз без учета коренных интересов палестинского народа, имея в виду прежде всего необходимость реализации решения Совета Безопасности ООН о создании независимого, суверенного палестинского государства. Но в любом случае, что бы там ни происходило, я знаю и вашу позицию, уважаемый господин премьер-министр, и наша позиция заключается в том, что ущерб гражданскому населению должен быть минимизирован и сведен к нулю. Причем мы призываем к этому все конфликтующие стороны. Но об этом, так же как и о других проблемах, мы, безусловно, поговорим сегодня в ходе вашего визита. У нас после такой встречи в широком формате еще запланирован разговор в ходе ланча тет-а-тет, с глазу на глаз. Будет возможность все обсудить в детали. Еще раз добро пожаловать, уважаемый господин премьер-министр. Большое спасибо, господин президент. Большое спасибо, господин президент. Приветствую членов делегации. Большое спасибо за приглашение посетить Россию. Россия — дружественная страна, с которой мы связаны глубокими отношениями, историческими отношениями. Я бы хотел возобновить благодарность Ирака России за поддержку во время борьбы с терроризмом, войны против терроризма, за то, что предоставляли нам оружие, вооружение, чтобы мы смогли противостоять вооруженным бандформированиям террористов. Без сомнений, эта история отношений очень ценная. 2014 год имел большое значение для отношений между нашими странами. Наш визит, мы стремимся через него укрепить взаимодействие и развить отношения, которые имеют отличные перспективы в политической сфере, в безопасности, в культурной сфере, в экономике. Перед нами много возможностей, разнообразных возможностей. У нас есть хороший фундамент, есть компании российские, которые работают, в частности, в нефтегазовой сфере. Наши страны играют важное значение на рынке нефти, и поэтому важно нам продолжать координацию на двусторонней основе и в рамках формата ОПЕК+. Эта координация должна опираться на
на учет механизмов спроса и предложения, учет интересов инвесторов, производителей и потребителей. Обсудим, конечно, эти вопросы, коснемся в ходе сегодняшней встречи, и завтра также у нас будет подходящая возможность для того, чтобы обсудить эти вопросы, обменяться мнениями по вопросам энергетики, которые, конечно, находятся во внимании многих, в том числе иракского правительства. Наш визит проходит в период, когда мы наблюдаем реализацию большого проекта развития, который обеспечит облегчение торговли между Азией и Европой, будет способствовать интеграции коридоров транспортных, я имею в виду прежде всего север-юг, это поддержит и позитивно скажется на всех странах региона и всего мира. Господин президент, наш визит проходит очень такое аккуратное время. Сейчас происходит сложное и опасное развитие событий на Палестинском, в Палестине. Это естественный результат того, что Израиль продолжал совершать нарушение в отношении прав палестинцев, международное сообщество молчало и не смогло выполнить свои обязательства в рамках международно признанных резолюций. Мы сейчас наблюдаем очередную интифаду, восстание палестинцев с требованием прекратить эти нарушения их прав. Очевидная эскалация, очень опасная эскалация, в результате которой гибнут мирные граждане, осуществляются бомбардировки спонтанные, в том числе гражданских объектов. Все это ведет к разрушению сектора Газа. Сейчас мы все несем ответственность, как арабские страны, как исламские страны, и также вместе с Россией, постоянным членом Совета Безопасности, великой державой. Это нравственная ответственность, которая ложится в том числе на крупные державы для того, чтобы прекратить эти нарушения прав палестинцев, прекратить блокаду сектора Газа. Безусловно, сегодня Ирак своей политикой поддерживает стабильность во всех регионах, в том числе в том, что касается украинского кризиса. Мы очень сильно пострадали от блокад, от войны. И, конечно, поэтому наша позиция твердая. Мы поддерживаем поиск мирных решений путем диалога для прекращения конфликтов, у которых очень негативные последствия на гуманитарном уровне и на экономическом уровне. Безусловно, этот визит направлен на то, чтобы обсудить эти вопросы, обсудить наши общие позиции, укрепить наши двусторонние отношения. Мы хотим также внести свой вклад в облегчение страданий региона, установление стабильности и безопасности на Ближнем Востоке и во всем мире. Спасибо вам. Уважаемый господин премьер-министр, уважаемые коллеги, друзья, добро пожаловать в Россию, в Москву. Уважаемый господин премьер-министр, мы очень рады вас видеть. Отношения между нашими странами развиваются весьма успешно. В следующем году будем отмечать 80-летие установления дипломатических отношений. В прежние десятилетия наша страна
очень многое сделала для строительства отношений с Ираком, причем в самых разных областях, прежде всего, конечно, в экономике. Сегодня работает межправкомиссия. Объем товарооборота в прошлом году увеличился на 43%, но, к сожалению, в этом году он снизился. Есть о чем поговорить, в этом смысле, конечно, ваш визит является весьма своевременным. Разумеется, основное направление нашего взаимодействия – это энергетика. Наши крупнейшие компании работают в вашей стране и весьма успешно. Общий объем инвестиций наших компаний составил примерно 19 миллиардов долларов. Есть перспективы дальнейшего развития нашего взаимодействия. Оно является весьма эффективным в этой сфере. Мы координируем работу и в рамках ОПЕК+, и делаем это весьма успешно с целью стабилизации ситуации на мировых рынках. В целом нам это удается. И надеюсь, так и будем работать с вами дальше. Перед нами много задач в двухстороннем плане. Все они будут в центре нашего внимания. Ну а завтра мы примем совместное участие в пленарном заседании Российской энергетической недели. Это хорошее, такое солидное международное мероприятие, событие в сфере мировой энергетики, где специалисты, эксперты могут собраться вместе, поговорить о дне сегодняшнем, поговорить о перспективах на ближайшую и более отдаленную перспективу. Конечно, ваш визит проходит в Россию на фоне кризисов, и украинский кризис продолжается. Но, к сожалению, мы видим резкое обострение ситуации на Ближнем Востоке. Я думаю, что многие согласятся со мной в том, что это яркий пример провала на политике Соединенных Штатов на Ближнем Востоке, которые пытались монополизировать урегулирование, но, к сожалению, не были озабочены поиском компромиссов, приемлемых для обеих сторон. А наоборот, выдвигая свои собственные представления о том, как это должно быть сделано, оказывали давление на обе стороны, именно на обе, то на одну, то на другую. Но каждый раз без учета коренных интересов палестинского народа, имея в виду прежде всего необходимость реализации решения Совета Безопасности ООН о создании независимого, суверенного палестинского государства. Но в любом случае, что бы там ни происходило, я знаю и вашу позицию, уважаемый господин премьер-министр, и наша позиция заключается в том, что ущерб гражданскому населению должен быть минимизирован и сведен к нулю. Причем мы призываем к этому все конфликтующие стороны. Но об этом, так же, как и о других проблемах, мы, безусловно, поговорим сегодня в ходе вашего визита. У нас после такой встречи в широком формате еще запланирован разговор в ходе ланча тет-а-тет, с глазу на глаз. Будет возможность все обсудить в детали. Еще раз добро пожаловать, уважаемый господин премьер-министр. Большое спасибо, господин президент. Большое спасибо, господин президент. Приветствую членов делегации. Большое спасибо за приглашение посетить Россию. Россия — дружественная страна, с которой мы связаны глубокими отношениями, историческими отношениями. Я бы хотел возобновить благодарность Ирака России за поддержку во время борьбы с терроризмом, войны против терроризма, за то, что предоставляли нам оружие, вооружение, чтобы мы смогли противостоять вооруженным бандформированиям террористов. Без сомнений, эта история отношений очень ценная. 2014 год имел большое значение для отношений между нашими странами. Наш визит, мы стремимся через него укрепить взаимодействие и
развить отношения, которые имеют отличные перспективы в политической сфере, в безопасности, в культурной сфере, в экономике. Перед нами много возможностей, разнообразных возможностей. У нас есть хороший фундамент, есть компании российские, которые работают, в частности, в нефтегазовой сфере. Наши страны играют важное значение на рынке нефти, и поэтому важно нам продолжать координацию на двусторонней основе и в рамках формата ОПЕК+. Эта координация должна опираться на учет механизмов спроса и предложения, учет интересов инвесторов, производителей и потребителей. Обсудим, конечно, эти вопросы, коснемся в ходе сегодняшней встречи и завтра также. У нас будет подходящая возможность для того, чтобы обсудить эти вопросы, обменяться мнениями по вопросам энергетики, которые, конечно, находятся во внимании многих, в том числе иракского правительства. Наш визит проходит в период, когда мы наблюдаем реализацию большого проекта развития, который обеспечит облегчение торговли между Азией и Европой, будет способствовать интеграции коридоров транспортных, я имею в виду прежде всего север-юг, это поддержит и позитивно скажется на всех странах региона и всего мира. Господин президент, наш визит проходит очень такое аккуратное время. Сейчас происходит сложное и опасное развитие событий на Палестинском, в Палестине. Это естественный результат того, что Израиль продолжал совершать нарушения в отношении прав палестинцев. Международное сообщество молчало и не смогло выполнить свои обязательства в рамках международно признанных резолюций. Мы сейчас наблюдаем очередную интифаду, восстание палестинцев с требованием прекратить эти нарушения их прав. Очевидная эскалация, очень опасная эскалация, в результате которой гибнут мирные граждане, осуществляются бомбардировки спонтанные, в том числе гражданских объектов. Все это ведет к разрушению сектора Газа. Сейчас мы все несем ответственность, как арабские страны, как исламские страны, и также вместе с Россией, постоянным членом Совета Безопасности, великой державой. Это нравственная ответственность, которая ложится в том числе на крупные державы для того, чтобы прекратить эти нарушения прав палестинцев, прекратить блокаду сектора Газа. Безусловно, сегодня Ирак своей политикой поддерживает стабильность во всех регионах, в том числе в том, что касается украинского кризиса. Мы очень сильно пострадали от блокад, от войны. И, конечно, поэтому наша позиция твердая. Мы поддерживаем поиск мирных решений путем диалога для прекращения конфликтов, у которых очень негативные последствия на гуманитарном уровне и на экономическом уровне. Безусловно, этот визит направлен на то, чтобы обсудить эти вопросы, обсудить наши общие позиции, укрепить наши двусторонние отношения. Мы хотим также внести свой вклад в облегчение страданий региона,
установление стабильности и безопасности на Ближнем Востоке и на всем, во всем мире. Спасибо вам. Уважаемый господин премьер-министр, уважаемые коллеги, друзья, добро пожаловать в Россию, в Москву. Уважаемый господин премьер-министр, мы очень рады вас видеть. Отношения наши, между нашими странами развиваются весьма успешно. В следующем году будем отмечать 80-летие установления дипломатических отношений. В прежние десятилетия наша страна очень многое сделала для строительства отношения с Ираком, причем в самых разных областях, прежде всего, конечно, в экономике. Сегодня работает межправкомиссия. Объем товарооборота в прошлом году увеличился на 43%, но, к сожалению, в этом году он снизился. Есть о чем поговорить, в этом смысле, конечно, ваш визит является весьма своевременным. Разумеется, основное направление нашего взаимодействия – это энергетика. Наши крупнейшие компании – работают в вашей стране и весьма успешно. Общий объем инвестиций наших компаний составил примерно 19 миллиардов долларов. Есть перспективы дальнейшего развития нашего взаимодействия. Оно является весьма эффективным в этой сфере. Мы координируем работу и в рамках ОПЕК+, и делаем это весьма успешно, с целью стабилизации ситуации на мировых рынках. В целом нам это удается. И, надеюсь, так и мы будем работать с вами дальше. Перед нами много задач в двухстороннем плане. Все они будут в центре нашего внимания. Ну а завтра мы примем совместное участие в пленарном заседании Российской энергетической недели. Это хорошее, такое солидное международное мероприятия, события в сфере мировой энергетики, где специалисты, эксперты могут собраться вместе, поговорить о дне сегодняшнем, поговорить о перспективах на ближайшую и более отдаленную перспективу. Конечно, ваш визит проходит в Россию на фоне кризисов, и украинский кризис продолжается, но, к сожалению, мы видим резкое обострение ситуации на Ближнем Востоке. Я думаю, что многие согласятся со мной в том, что это яркий пример провала на политике Соединенных Штатов на Ближнем Востоке, которые пытались монополизировать урегулирование, но, к сожалению, не были озабочены поиском компромиссов, приемлемых для обеих сторон, а наоборот, выдвигая свои собственные представления о том, как это должно быть сделано, оказывали давление на обе стороны, именно на обе, то на одну, то на другую, но каждый раз без учета коренных интересов палестинского народа, имея в виду прежде всего необходимость реализации решений Совета Безопасности ООН о создании независимого суверенного палестинского государства. Но в любом случае, что бы там ни происходило, я знаю и вашу позицию, уважаемый господин премьер-министр, и наша позиция заключается в том, что ущерб гражданскому населению должен быть минимизирован и сведен к нулю. Причем мы призываем к этому все конфликтующие стороны. Но об этом, так же как и о других проблемах, мы, безусловно, поговорим сегодня в ходе вашего визита. У нас после вот такой встречи в широком формате еще запланировано разговор в ходе ланча тет-а-тет, с глазу на глаз, будет возможность все обсудить в детали. Еще раз добро пожаловать, уважаемый господин премьер-министр. Большое спасибо, господин президент. Большое спасибо, господин президент.
Приветствую членов делегации. Большое спасибо за приглашение посетить Россию. Россия — дружественная страна, с которой мы связаны глубокими отношениями, историческими отношениями. Я бы хотел возобновить благодарность Ирака России за поддержку во время борьбы с терроризмом, войны против терроризма, за то, что предоставляли нам оружие, вооружение, чтобы мы смогли противостоять вооруженным бандформированиям террористов. Без сомнений, эта история отношений очень ценная. 2014 год имел большое значение для отношений между нашими странами. Наш визит, мы стремимся через него укрепить взаимодействие и развить отношения, которые имеют отличные перспективы в политической сфере, в безопасности, в культурной сфере, в экономике. Перед нами много возможностей, разнообразных возможностей. У нас есть хороший фундамент, есть компании российские, которые работают, в частности, в нефтегазовой сфере. Наши страны играют важное значение на рынке нефти, и поэтому важно нам продолжать координацию на двусторонней основе и в рамках формата ОПЕК+. Эта координация должна опираться на учет механизмов спроса и предложения, учет интересов инвесторов, производителей и потребителей. Обсудим, конечно, эти вопросы, коснемся в ходе сегодняшней встречи и завтра также. У нас будет подходящая возможность для того, чтобы обсудить эти вопросы, обменяться мнениями по вопросам энергетики, которые, конечно, находятся во внимании многих, в том числе иракского правительства. Наш визит проходит в период, когда мы наблюдаем реализацию большого проекта развития, который обеспечит облегчение торговли между Азией и Европой, будет способствовать интеграции коридоров транспортных, я имею в виду прежде всего север-юг. Это поддержит и позитивно скажется на всех странах региона и всего мира. Господин президент, наш визит проходит очень такое аккуратное время. Сейчас происходит сложное и опасное развитие событий на палестинском, в Палестине. Это естественный результат того, что Израиль продолжал совершать нарушения в отношении прав палестинцев, международное сообщество молчало и не смогло выполнить свои обязательства в рамках международно признанных резолюций. Мы сейчас наблюдаем очередную интифаду, восстание палестинцев с требованием прекратить эти нарушения их прав. Очевидная эскалация, очень опасная эскалация, в результате которой гибнут мирные граждане, осуществляются бомбардировки спонтанные, в том числе гражданских объектов. Все это ведет к разрушению сектора Газа. Сейчас мы все несем ответственность, как арабские страны, как исламские страны, и также вместе с Россией, постоянным членом Совета Безопасности, великой державой. Это нравственная ответственность, которая ложится в том числе на крупные державы для того, чтобы прекратить эти нарушения прав палестинцев, прекратить блокаду сектора Газа. Безусловно,
Сегодня Ирак своей политикой поддерживает стабильность во всех регионах, в том числе в том, что касается украинского кризиса. Мы очень сильно пострадали от блокад, от войны. И, конечно, поэтому наша позиция твердая. Мы поддерживаем поиск мирных решений путем диалога для прекращения конфликтов, у которых очень негативные последствия на гуманитарном уровне и на экономическом уровне. Безусловно, этот визит направлен на то, чтобы обсудить эти вопросы, обсудить наши общие позиции, укрепить наши двусторонние отношения. Мы хотим также внести свой вклад в облегчение страданий региона, установление стабильности и безопасности на Ближнем Востоке и во всем мире. Спасибо вам. Уважаемые господа, коллеги, друзья, добро пожаловать в Россию, в Москву. Уважаемый господин премьер-министр, мы очень рады вас видеть. Отношения наши, между нашими странами развиваются весьма успешно. В следующем году будем отмечать 80-летие установления дипломатических отношений. В прежние десятилетия наша страна очень многое сделала для строительства отношений с Ираком. Причем в самых разных областях, прежде всего, конечно, в экономике. Сегодня работает межправкомиссия. Объем товарооборота в прошлом году увеличился на 43%, но, к сожалению, в этом году он снизился. Есть о чем поговорить. В этом смысле, конечно, ваш визит является весьма своевременным. Разумеется, основное направление нашего взаимодействия – это энергетика. Наши крупнейшие компании – работают в вашей стране и весьма успешно. Общий объем инвестиций наших компаний составил примерно 19 миллиардов долларов. Есть перспективы дальнейшего развития нашего взаимодействия. Оно является весьма эффективным в этой сфере. Мы координируем работу и в рамках ОПЕК+, и делаем это весьма успешно, с целью стабилизации ситуации на мировых рынках. В целом нам это удается. И надеюсь, так и будем работать с вами дальше. Перед нами много задач в двухстороннем плане. Все они будут в центре нашего внимания. Ну а завтра мы примем совместное участие в пленарном заседании Российской энергетической недели. Это хорошее, такое солидное международное мероприятия, события в сфере мировой энергетики, где специалисты, эксперты могут собраться вместе, поговорить о дне сегодняшнем, поговорить о перспективах на ближайшую и более отдаленную перспективу. Конечно, ваш визит проходит в Россию на фоне кризисов, и украинский кризис продолжается, но, к сожалению, мы видим резкое обострение ситуации на Ближнем Востоке. Я думаю, что многие согласятся со мной в том, что это яркий пример провала на политике Соединенных Штатов на Ближнем Востоке, которые пытались монополизировать урегулирование, но, к сожалению, не были озабочены поиском компромиссов, приемлемых для обеих сторон, а наоборот, выдвигая свои собственные представления о том, как это должно быть сделано, оказывали давление на обе стороны, именно на обе, то на одну, то на другую, но каждый раз без учета коренных интересов палестинского народа, имея в виду прежде всего необходимость реализации решения Совета Безопасности ООН о создании независимого, суверенного палестинского государства. Но в любом случае, что бы там ни происходило, я знаю и вашу позицию, уважаемый господин премьер-министр, и наша позиция заключается в том, что
ущерб гражданскому населению должен быть минимизирован и сведен к нулю. Причем мы призываем к этому все конфликтующие стороны. Но об этом, так же как и о других проблемах, мы, безусловно, поговорим сегодня в ходе вашего визита. У нас после вот такой встречи в широком формате еще запланирован разговор в ходе ланча тет-а-тет, с глазу на глаз. Будет возможность все обсудить в детали. Еще раз добро пожаловать, уважаемый господин премьер-министр. Большое спасибо, господин президент. Большое спасибо, господин президент. Приветствую членов делегации. Большое спасибо за приглашение посетить Россию. Россия — дружественная страна, с которой мы связаны глубокими отношениями, историческими отношениями. Я бы хотел возобновить благодарность Ирака России за поддержку во время борьбы с терроризмом, войны против терроризма, за то, что предоставляли нам оружие, вооружение, чтобы мы смогли противостоять вооруженным бандформированиям террористов. Без сомнений, эта история отношений очень ценная. 2014 год имел большое значение для отношений между нашими странами. Наш визит, мы стремимся через него укрепить взаимодействие и развить отношения, которые имеют отличные перспективы в политической сфере, в безопасности, в культурной сфере, в экономике. Перед нами много возможностей, разнообразных возможностей. У нас есть хороший фундамент, есть компании российские, которые работают, в частности, в нефтегазовой сфере. Наши страны играют важное значение на рынке нефти, и поэтому важно нам продолжать координацию на двусторонней основе и в рамках формата ОПЕК+. Эта координация должна опираться на учет механизмов спроса и предложения, учет интересов инвесторов, производителей и потребителей. Обсудим, конечно, эти вопросы, коснемся в ходе сегодняшней встречи и завтра также. У нас будет подходящая возможность для того, чтобы обсудить эти вопросы, обменяться мнениями по вопросам энергетики, которые, конечно, находятся во внимании многих, в том числе иракского правительства. Наш визит проходит в период, когда мы наблюдаем реализацию большого проекта развития, который обеспечит облегчение торговли между Азией и Европой, будет способствовать интеграции коридоров транспортных, я имею в виду прежде всего север-юг, это поддержит и позитивно скажется на всех странах региона и всего мира. Господин президент, наш визит проходит очень такое аккуратное время. Сейчас происходит сложное и опасное развитие событий на палестинском, в Палестине. Это естественный результат того, что Израиль продолжал совершать нарушения отношений прав палестинцев, международное сообщество молчало и не смогло выполнить свои обязательства в рамках международно признанных резолюций. Мы сейчас наблюдаем очередную интифаду, восстание палестинцев с требованием прекратить эти нарушения их прав.
очевидная эскалация, очень опасная эскалация, в результате которой гибнут мирные граждане, осуществляются бомбардировки спонтанные, в том числе гражданских объектов. Все это ведет к разрушению сектора Газа. Сейчас мы все несем ответственность, как арабские страны, как исламские страны. И также вместе с Россией, постоянным членом Совета Безопасности, великой державой. Это нравственная ответственность, которая ложится в том числе на крупные державы для того, чтобы прекратить эти нарушения прав палестинцев, прекратить блокаду сектора Газа. Безусловно, сегодня Ирак своей политикой поддерживает стабильность во всех регионах, в том числе в том, что касается украинского кризиса. Мы очень сильно пострадали от блокад, от войны. И, конечно, поэтому наша позиция твердая. Мы поддерживаем поиск мирных решений путем диалога для прекращения конфликтов, у которых очень негативные последствия на гуманитарном уровне и на экономическом уровне. Безусловно, этот визит направлен на то, чтобы обсудить эти вопросы, обсудить наши общие позиции, укрепить наши двусторонние отношения. Мы хотим также внести свой вклад в облегчение страданий региона, установление стабильности и безопасности на Ближнем Востоке и во всем мире. Спасибо вам. Уважаемый господин премьер-министр, уважаемые коллеги, друзья, добро пожаловать в Россию, в Москву. Уважаемый господин премьер-министр, мы очень рады вас видеть. Отношения наши, между нашими странами развиваются весьма успешно. В следующем году будем отмечать 80-летие установления дипломатических отношений. В прежние десятилетия наша страна очень многое сделала для строительства отношения с Ираком, причем в самых разных областях, прежде всего, конечно, в экономике. Сегодня работает межправкомиссия. Объем товарооборота в прошлом году увеличился на 43%, но, к сожалению, в этом году он снизился. Есть о чем поговорить, в этом смысле, конечно, ваш визит является весьма своевременным. Разумеется, основное направление нашего взаимодействия – это энергетика. Наши крупнейшие компании – работают в вашей стране и весьма успешно. Общий объем инвестиций наших компаний составил примерно 19 миллиардов долларов. Есть перспективы дальнейшего развития нашего взаимодействия. Оно является весьма эффективным в этой сфере. Мы координируем работу и в рамках ОПЕК+, и делаем это весьма успешно, с целью стабилизации ситуации на мировых рынках. В целом нам это удается. И, надеюсь, так и будем работать с вами дальше. Перед нами много задач в двухстороннем плане. В
все они будут в центре нашего внимания. Ну а завтра мы примем совместное участие в пленарном заседании Российской энергетической недели. Это хорошее, такое солидное международное мероприятие, событие в сфере мировой энергетики, где специалисты, эксперты могут собраться вместе, поговорить о дне сегодняшнем, поговорить о перспективах на ближайшую и более отдаленную перспективу. Конечно, ваш визит проходит в Россию на фоне кризисов, и украинский кризис продолжается. Но вот, к сожалению, мы видим резкое обострение ситуации на Ближнем Востоке. Я думаю, что многие согласятся со мной в том, что это яркий пример провала на политике Соединенных Штатов на Ближнем Востоке, которые пытались монополизировать урегулирование, но, к сожалению, не были озабочены поиском компромиссов, приемлемых для обеих сторон. А наоборот, выдвигая свои собственные представления о том, как это должно быть сделано, оказывали давление на обе стороны, именно на обе, то на одну, то на другую, но каждый раз без учета коренных интересов палестинского народа, имея в виду прежде всего необходимость реализации решения Совета Безопасности ООН о создании независимого, суверенного палестинского государства. Но в любом случае, что бы там ни происходило, я знаю и вашу позицию, уважаемый господин премьер-министр, и наша позиция заключается в том, что ущерб гражданскому населению должен быть минимизирован и сведен к нулю. Причем мы призываем к этому все конфликтующие стороны. Но об этом, так же, как и о других проблемах, мы, безусловно, поговорим сегодня в ходе вашего визита. У нас после вот такой встречи в широком формате еще запланирован разговор в ходе ланча тет-а-тет, с глазу на глаз. Будет возможность все обсудить в детали. Еще раз добро пожаловать, уважаемый господин премьер-министр. Большое спасибо, господин президент. Большое спасибо, господин президент. Приветствую членов делегации. Большое спасибо за приглашение посетить Россию. Россия — дружественная страна, с которой мы связаны глубокими отношениями, историческими отношениями. Я бы хотел возобновить благодарность Ирака России за поддержку во время борьбы с терроризмом, войны против терроризма, за то, что предоставляли нам оружие, вооружение, чтобы мы смогли противостоять вооруженным бандформированиям террористов. Без сомнений, эта история отношений очень ценная. 2014 год имел большое значение для отношений между нашими странами. Наш визит, мы стремимся через него укрепить взаимодействие и развить отношения. Опасности перед нами много возможностей, разнообразных возможностей. У нас есть хороший фундамент, есть компании российские, которые работают, в частности, в нефтегазовой сфере. Наши страны играют важное значение на рынке нефти, и поэтому важно нам продолжать координацию на двусторонней основе и в рамках формата ОПЕК+. Эта координация должна опираться на учет механизмов спроса и предложения, учет интересов инвесторов, производителей и потребителей. Обсудим, конечно, эти вопросы, коснемся в ходе сегодняшней встречи и завтра также. У нас будет подходящая возможность для того, чтобы обсудить эти вопросы, обменяться мнениями по вопросам энергетики, которые, конечно, находятся
во внимании многих, в том числе иракского правительства. Наш визит проходит в период, когда мы наблюдаем реализацию большого проекта развития, который обеспечит облегчение торговли между Азией и Европой, будет способствовать интеграции коридоров транспортных, я имею в виду прежде всего север-юг. Это поддержит и позитивно скажется на всех странах региона и всего мира. Господин президент, наш визит проходит очень такое аккуратное время. Сейчас происходит сложное и опасное развитие событий на палестинском, в Палестине. Это естественный результат того, что Израиль продолжал совершать нарушение отношений прав палестинцев, международное сообщество молчало и не смогло выполнить свои обязательства в рамках международно признанных резолюций. Мы сейчас наблюдаем очередную интифаду, восстание палестинцев с требованием прекратить эти нарушения их прав. Очевидная эскалация, очень опасная эскалация, в результате которой гибнут мирные граждане, осуществляются бомбардировки спонтанные, в том числе гражданских объектов. Все это ведет к разрушению сектора Газа. Сейчас мы все несем ответственность, как арабские страны, как исламские страны, и также вместе с Россией, постоянным членом Совета Безопасности, великой державой. Это нравственная ответственность, которая ложится в том числе на крупные державы для того, чтобы прекратить эти нарушения прав палестинцев, прекратить блокаду сектора Газа. Безусловно, сегодня Ирак своей политикой поддерживать стабильность во всех регионах, в том числе в том, что касается украинского кризиса. Мы очень сильно пострадали от блокад, от войны. И, конечно, поэтому наша позиция твердая. Мы поддерживаем поиск мирных решений путем диалога для прекращения конфликтов, у которых очень негативные последствия на гуманитарном уровне и на экономическом уровне. Безусловно, этот визит направлен на то, чтобы обсудить эти вопросы, обсудить наши общие позиции, укрепить наши двусторонние отношения. Мы хотим также внести свой вклад в облегчение страданий региона, установление стабильности и безопасности на Ближнем Востоке и во всем мире. Спасибо вам.